Симфония морей на сегодняшний день действительно самый большой пассажирский корабль в мире. Запись об этом даже есть в книге рекордов Гиннесса. Но что значит «самый большой»? У кораблей тут дело не в размере. Лайнер того же класса «Гармония морей» длиннее «Симфонии» на несколько сантиметров. Но у «Симфонии» самое большое водоизмещение. Количество воды, которое вытесняет корабль своим объемом. Помните закон Архимеда? Так вот, «Симфония» имеет водоизмещение 228 тысяч тонн. Это 5 «Титаников». Такой гигант может зайти далеко не в каждый порт. В России, например, есть всего один, который сможет принять этот корабль – Владивосток. Ну а самые продвинутые в этом плане страны Азии, Европы и, конечно, США.